Всем привет, дорогие зрители и подписчики моего канала, с вами Кири, и сегодня мы протестим комплект нового Тора. И сюда входит викинга рикошет, и Мадима Кольчугия Караска защищает э, 18 нот, насколько я помню, и от, от резиды 10, 6 от режиссера. Ну, от резиды есть маленький резист, но что есть, то есть. На этом спасибо. Так, да, проигрываем 8.11, 10 минут, как-то Так, давайте, давайте. Топ. И попробуем за... доставить да флаху, скорее всего, у нас это получится. Блин, какие-то парлаги, не знаю почему. Так, давайте на ариметру. Опа. Так, мы его встретили. Давайте заберем дяшечку и поедем к ним на базу по дедушечку И залетим просто разнесем его. Блин, такие жуткие лаги на флагчиках. У нас есть такой Только три флага, не них восемь, но как-то печально, потому что мы проигрываем на пескале, когда нас но. Ладно все такие таскали, потому что ну какие-то, ну, я всегда за справедливость нашел бы проигрывающую команду. Так, давайте. Быстро нам надо ехать, делать доставочку, Пока как-то все их не произнесли. Можно было вот это все. Да, не платить. Теперь у нас на дюках стало больше. Ну ладно, Пойдем мы без проблем катаемся. тут. Так, дарим, дарим надо продавиться. Так. Да. Я просто надо, надо стрелять. Не знаю, не хочу Раз, -то, может, я тоже давайте достаточно. уже по мы, видим, скорее всего здесь Так, ну давайте, там же все, Так, ну что нам надо? Нам надо три флага, чтобы три флага, чтобы все ещ. Нормально нам так еще отпускают. Ну я надеюсь, что мы сможем. Пацаночка, раска от меня так надо убить. Да, мы его убиваем, все равно возьмем потерять. <тук>, Они доставляют флаг. Давайте только одну бить до себя пушки. Что... сейчас пойду вам сейчас кальций. Кач номер 3 записан. Потому что все-таки туда надо зайти, сейчас танки не помню заданочка есть такая, которая нужно одну задержку или дашку собрать и все, и нас пока выполнено. И здесь надо будет тоже заданку Но а я выполнила сам уже потом. То есть только запишу хач. Или что до этого. Посмотрим. Так, видимо, ну, один слаг надо, но не залетают просто вот все. Так, спасибо, Жиге. Она чисто права базу. Это просто я за это огромная спасибо. и потому что если бы не она, то бы сейчас бы я бы скорее больше не шил, да, потому что меня бы меня был убили, да, сто процентов бы меня убили. Может быть, это звание на втором уровне только на Хантерсном М0. Ладно бы да, М1 уже, за ним потом это вот играет. И за нас тоже. Но там Вика жигал в М1. Ничего у нас, но все равно. От пользы это воля, то я тоже пользу нету, но все равно, все равно, все равно. Давайте вынесем шутки. Пытаемся достать флаг. Так. И мы флаг на. Да. Ну, четыре уже. Так, поехали быстро, когда пойдем. Играем сегодня так на хамме, решил зайти, потому что ну, клон какая-то же, какая карта, на которой можно прикольно играть в ковыряшечки. Ковыряшечки. Ну, вот, когда я играл на другом экране, от которого меня забавили. Ну, я там просто друзья его давал поиграть. Допустим. Извиняюсь, Итак, ребят, мы, короче, доиграли битвочку, мне позвонил мой брат, сразу же за это извиняюсь. Получилось, там вроде 126 кристаллика, проиграли, но все-таки как-то так. И кто смотрел э, этот тест на Всем спасибо. Большое спасибо. Всем удачи, всем пока. Ставьте лайки.